Всем привет, меня зовут Дашуся, играем в игру Легенды Дракономании. Сегодня я наконец-то прошла Громоволка, или Черного Волка. И сегодня я его куплю за 432 кристалла. Почему-то число это очень неровное. Я на него очень долго копила. И вот этот момент. Та-дам! Ой, нет места в инкубаторе. Ну ничего страшного. В следующем видео я покажу, как я его вывожу. Всем спасибо за просмотр, с вами была Дашуся. Не забудьте поставить лайк этому видео и увидите продолжение. Всем пока-пока.